привет! Вы на канале Вика плюс Даша ТВ. Тут половина Вики. Викуся, покажись. Покажись. Сята, покажись. Садись сюда. Мы сегодня снимем наш рабочий стол. Расскажем вам, какие игрушки мы купили. Но с первого подарка мы начнем. Это вот такая рыбка. Рыбка называется робот, потому что она шевелит хвостиком. Вы не удивлены? А я удивлена. С ней же шли в комплекте. Ну, у нее хвостик вот так снимается. Там есть еще такие хвостики. Сюда оставляется батареечка. Батареечки тоже шли. Ну вот, давайте следующий подарок. Следующий подарок Вике. Это вот. Это вот такой подарок. Классный подарок. Вика, смотри. Рассматривай. Ты еще такой не видела. Значит, так, у нас здесь есть квадрат. Такой квадрат. Круг. Сейчас скажу. Шестиугольник. Вот такие вот две фигурки, как треугольнички, но они называются пятиугольнички. Овалы. Параллелепипеды. Ой, Вика там выглядывает. Вот такие вот полуовальчики. Вика выглядывает, ее не видно. Вот такое, это прикольно. Опять такие вот штучки у нас. Треугольнички. Вот такие вот у нас параллелепипеды. И вот все. Вика, вот смотри. Я тебе это все туда положу. Потому что мне тут на столе вообще места нет. Вика, какой такой грохот? Ты что? Там уже видео все оглохли. Вика, следующий подарок Вике это вот такие вот буквы. Давайте их откроем. Викуся, разбросала и пошла. Все по комнате разбросала. С другой стороны открыла. Вот такие вот буквы. На каждой буквы там по 4 буквы. Еще один подарок Вике. Это последний подарок. Вика, держи. Последний подарок Вике. Это вот такой сказочный замок. Его надо собирать. Он очень классный, интересный. Даже я им занимаюсь где-то 10 лет. А этому замку, ну, этот замок 0 с плюсом. Давайте я вам покажу. Все игрушки, которые мне нравятся, почему-то 0 с плюсом. Знаете, вот. Как-то так. Вот так выглядит наш замок. С него все снимается, конечно же, вот. Вы видите здесь такие штрихи. И давайте начнем, что есть в замке. В замке есть вот такие дверцы. Там есть окна. Еще одни окна. Я не знаю, что это такое, но какое-то украшение. Это вот такие вот штучки. Вот они вот так вот складываются. И получается. Потому что вот так они не складываются. Они вот складываются вот так. О, Вика пришла к мне. Давайте дальше. Дальше у нас есть вот такое окно. С двух сторон. Дальше есть вот такая вот штучка. Вике она очень нравится. Вика. Оп. Взяла. Так, вот такая штучка тоже Вике нравится. Надевается в самом конце. Вот так. Давайте дальше. Вот такая вот штука. Она тоже надевается в самом конце. Я не знаю, как она называется, но она надевается в самом конце. Вот эта арка. Она надевается самая первая. Ой, сначала надеваются дверки вот так. А потом надевается арка. Как бы дверки в арке. Такие, знаете, там церкви есть такие. И последняя деталь, это вот такая деталь. Я сама не понимаю, что это такое. Может, балкон такой, потому что он вот так изображен. Вот, смотрите. Ой, вот так. Вот, видите, это типа балкона, что ли? Я все-таки до конца не поняла, что это. Балкон, что ли? Ну вот. В
принципе, это все подарки Вики, но я вам еще обещала показать свою комнату. Куся, прибирайся. И наши подарки тоже надо сложить. Сейчас я их сложу, а вы этого не заметите. Вот, мы с Викой все собрали. Сейчас мы вам покажем нашу комнату. Мы вам покажем, как она всегда выглядит. То есть я все перестановила. Давайте смотрим. Вот. Это наш стол, за которым мы снимаем. Да? Вот такой стол. Такой стол. Здесь мой рабочий стол, если вы заметили. Здесь все. Вот я. Да. О, это у нас, короче, комод. Это моя двухэтажная кровать. Вот. Первый этаж, второй этаж. Ну, здесь так. Это я, которая держит в руках свой телефон. Да. Чего, вы не знали? Да. Так, моя доска. Там, если видите. Вот, половина моей доски. Домики раскладные. Потом еще есть... Смотрите, что она достает. Игрушки. Вика! Почему ты игрушки достаешь, а? Смотрите, теннисный мячик достала. Ну ладно, всем пока-пока. С вами была Тарана Дарья. И Вика. Вика, попрощайся. Пока-пока, скажи. Угу. Ну все. Пока-пока.